Добрый день, дамы и господа, вы на канале ProPDEV Pro. Наконец-то я скажу эту фразу, продолжаем заниматься пропедевтикой. Сегодня будет именно пропедевтика. Сегодня будет 4-й фильм из серии «Слушаем звуки сердца». Сегодня аускультация при аритмиях. В общем-то, опять неудачное использование термина. Электрокардиографические аритмии считается любое, даже ритмичное, любая работа сердца, даже ритмичная, если она идет не из синусового узла. Ну и, естественно, аритмия, когда есть. Поэтому гораздо более широкое понятие. А вот в клинической практике аритмия, это и есть аритмия, как мы ее понимаем, переводя это слово. Нарушение неритмичности работы. Обратите внимание, работы желудочков. Работу предсердия оценить мы не можем, поэтому как они сокращаются, не сокращаются, какие там нарушения в предсердиях, это аускультацией невозможно оценить, поэтому только работа желудочков. В общем-то, фильм будет построен по такому же принципу, как и предыдущие 3. Почти все будет занимать звуки, ну и, конечно, здесь будет сопоставление, что мы слышим и как это выглядит на ЭКГ. Начинаем. Аритмия происходит от древнегреческого слова, вы видите переводы, в общем-то чтение так и будет. Аритмия – это патологическое состояние, приводящее к нарушению частоты. И обратите внимание далее, либо добавляется, либо или частота и ритмичность, или частота, ритмичность и последовательность возбуждения, либо частота и последовательность возбуждения. В общем, различные комбинации могут быть, сокращение миокарда различных камер сердца. Для электрокардиографии, конечно, нужно использовать термин возбуждение миокарда, а вот с точки зрения аускультации именно сокращение камер сердца, причем то, что я говорил уже в начале, это сокращение именно желудочков. Ну и определение ВОЗовское 1978 года, но его никто не отменял. Любой ритм сердца, отличающийся от нормального синусового ритма, это и есть аритмия. Термин, который противоречит, в общем-то, такому обычному нашему восприятию неритмичной работы сердца, там, где действительно аритмия. А здесь, видите, даже ритмичная работа, если не синусовый ритм, это аритмия. Перед вами 3 варианта ЭКГ, которые принципиально отличаются друг от друга. Вверху синусовый ритм с небольшой аритмией, частота где-то 65-70 из-за дыхания. Есть П, в общем-то синусовый ритм, будем считать второе стандартное отведение. Вариант Б, исчезли П. Ритм из-за В-соединения, но обратите внимание, нетипичная частота превышает 60, поэтому добавляем ускоренный ритм из-за В-соединения или просто АВ-соединения с одновременным возбуждением желудочков и предсердий. Частота такая же, 65. И внизу совсем редко встречающийся ускоренный желудочковый или идиовентрикулярный ритм, тоже с частотой 65 в минуту, а аускультативно все они будут восприниматься одинаково. А сейчас послушаем, как бы звучал любой из этих из 3 вариантов ЭКГ, как бы он звучал аускультативно. Таким образом, аускультативно решить вопрос, какой водитель ритма в сердце, невозможно. Они идентичны по звучанию. Необходима только электрокардиография. Давайте еще раз послушаем этот фрагмент с ритмичной работой сердца с частотой 65-70 в минуту. Перед вами 3 варианта ЭКГ. Верхние 2, то есть А и Б, это аритмии. Принципиальное отличие от предыдущего фрагмента. Там были ритмы, а здесь аритмии. Но эти аритмии, посмотрите, как себя ведут. Они почти ритмичны. Вариант А вообще ритмичен, абсолютно ритмичен. 4:1 трепетание предсердий. Если трепетание здесь около 300, то и частота будет около работы желудочков, имеется в виду, около 75. Будет вслушиваться, будет нам казаться, что абсолютно ритмично. Так оно и есть. Второй вариант, вариант Б, фибрилляция предсердия. Но посмотрите как, аритмия минимальная. В
вполне можем не обратить внимания. Вариант В это тоже, это синусовый ритм, но посмотрите, здесь незначительная дыхательная аритмия. В общем-то, естественная нормальная ситуация, которая есть у всех людей. Во время вдоха учащение работы сердца, во время выдоха урежение. После короткой паузы мы послушаем запись, которая могла бы соответствовать только что рассмотренным 3 вариантам ЭКГ. Аритмия минимальная, можно сказать мизерная, она практически незаметна. Давайте послушаем еще раз этот фрагмент. Еще 3 варианта ЭКГ, которые ритмичны. Вот первый вариант АВ-блокада первой степени с резко выраженным удлинением интервала ПК до 0,50. Межпредсердная блокада – это вариант Б. Естественно, то, что мы уже отмечали в самом начале. Как работают предсердия вообще, что с ними происходит, мы аускультативно не слышим. Послушаем вот сейчас только вариант В. Брадикардия, полная АВ-блокада. Выраженная брадикардия обычно хорошо выявляется врачами, а вот частота где-то 50-55 вполне можно пропустить, если не считать действительно частоту работы сердца по секундной стрелке. Обычно аускультативно без проблем выявляются тахикардии. Конечно, мы не можем сказать, какая тахикардия, суправентрикулярная с узкими комплексами КРС, как в варианте А, или желудочкая, которая показана в варианте Б. Но большая частота сердца, ее же ни один врач пропустить не может. Естественно, он может посчитать, но для того, чтобы уточнить вариант тахикардии, конечно, нужна электрокардиограмма. Хотя в редких случаях, обратите внимание, вариант В, тахикардия может быть с аритмией работы желудочка. Вот пример хаотическая желудочковая тахикардия. И аритмия будет здесь слышна. В любом случае, высокий темп работы сердца – это повод, естественно, сделать электрокардиограмму. Сейчас послушаем работу сердца при тахикардии, когда сохраняется ритмичная работа сердца. Определение частоты работы сердца при тахикардии, естественно, лучше оценивать аускультативно, а не пальпаторно по пульсу. Аускультативно – это гораздо надежнее. Теперь послушаем хаотическую тахикардию, там, где есть небольшая аритмия. Если слушать внимательно, то невыраженная аритмия слышна. Давайте послушаем еще раз ритмичную тахикардию. Рассмотрим несколько вариантов блокад, при которых можем выявить аритмию, а можем и не выявить. Вариант А – синатриальная блокада. Очень хорошо будет выявляться, потому что возникают большие паузы, особенно когда выпадают 2 комплекса ПКРСТ, да даже и достаточно одного ПКРСТ, чтобы выслушать явную аритмию. Естественно, все это мы сейчас послушаем. АВ-блокада второй степени, здесь мобиц-1, неважно, для аускультации мобиц-1, мобиц-2, вообще мобиц ли это, АВ-блокада это или нет, мы сказать не сможем. Но выпадение комплекса КРС, конечно, будет восприниматься как аритмия. Вот полная АВ-блокада, представленная в варианте В, нарушение ритма не дают, но вместе с тем, если определять частоту работы сердца, мы, конечно, заподозрим, потому что будет брадикардия. В данном случае невыраженная. Если врач полагается на свой слух, то есть он на слух выявляет брадикардию, то здесь, скорее всего, будет ошибка. Поэтому лучше всегда считать по секундной стрелке. Послушаем первый вариант. Вариант А – синатриальная блокада второй степени с выпадениями 2 и 1 комплекса ПКРСТ. Паузы, когда сердце не сокращается, хорошо слышны на фоне ритмичной работы сердца. Давайте послушаем еще раз паузы при синатриальной блокаде второй степени.
Теперь рассмотрим типичные варианты АВ-блокады второй степени, то есть МОБИЦ-1, МОБИЦ-2. Аускультативно они неотличимы. В общем-то, выявляется патология легко, потому что выпадение комплекса КРС, это значит пропускается одна систола, то есть 1,5-2 секунды, нет никаких звуков. Конечно, мы эту паузу хорошо слышим. Сейчас послушаем этот эпизод. Аускультативно представленный фрагмент невозможно будет отличить от синоатриальной блокады второй степени, когда тоже происходит выпадение одного или нескольких комплексов ПКРСТ. Послушаем этот же фрагмент еще раз. Последний вариант В из этих трех электрокардиограмм. В общем-то, все ритмично, мы же это видим, мы видим полную АВ-блокаду. Аускультативно это выявить, конечно, невозможно будет, полную АВ-блокаду, я имею в виду. Просто ритмичная, редкая работа сердца. В чем может быть ошибка? Брадикардия невыраженная, то есть врач вполне может воспринять это как нормальную частоту, там, допустим, 62-65. Если считать частоту не будет по секундной стрелке, по хронометру какому-то, то брадикардию не выявит. Не выявит брадикардию, не отправит на ЭКГ, не отправит на ЭКГ, не выявлена будет полная АВ-блокада. То есть такая же ситуация же может быть просто при синусовой брадикардии. Поэтому ЭКГ здесь обязательно. Итак, послушаем этот фрагмент. Аускультативное выявление экстрасистол. Теоретически кажется, что это будет легко. В абсолютном большинстве случаев именно так и есть, потому что интервал сцепления – это укорочение, а за ним идет гораздо более длинная пауза, чем естественный ритм сердца, на котором возникают экстрасистолы. Поэтому обычно легко, кроме варианта последнего, варианта В. Так называемые сверхпоздние экстрасистолы. Комплекс КРС появляется тогда, когда уже появился зубец П. Аритмия минимальная, поэтому здесь будет сложно заподозрить. Давайте прослушаем каждый из этих вариантов экстрасистолии в отдельности. В представленном фрагменте слышны 3 экстрасистолы. Давайте еще раз послушаем этот же фрагмент. Парная экстрасистолия хорошо видна на ЭКГ, будет слышна хорошо и аускультативно, однако, что это парная экстрасистола, уверенно сказать не сможем. Нам будет казаться 3 сокращения, идущих подряд, то есть это может быть и короткий пароксизм тахикардии какой-то. Но выявление такого аускультативного феномена, конечно, повод сделать ЭКГ. Слышна явная аритмия. Даже в деталях, если вы не разобрались, то просто можно сказать, есть 2 эпизода, где нарушен ритм, где есть вот это учащение. А этого достаточно, чтобы отправить пациента на ЭКГ. Давайте послушаем еще раз этот же фрагмент. Бигемия очень легко выявляется аускультативно, но не этот случай, который сейчас перед вами. Здесь сверхпоздние экстрасистолы, аритмия минимальная, поэтому заподозрить даже аритмию будет сложно, не то что предположить бигеминию. Давайте послушаем.
Я сейчас сам послушал этот фрагмент, даже зная, что там есть незначительная аритмия, я ее практически не уловил. Очень сложный фрагмент для аускультации. Давайте послушаем еще раз. Несколько особых вариантов экстрасистолии, то, что мы называем малоритмия, то есть определенная повторяемость экстрасистол. Мы рассмотрим два варианта: бигеминию и тригеминию. Бигеминия – это каждое второе сокращение сердца, представлено экстрасистолой, а тригеминия – это каждое третье. Обычно они аускультативно хорошо и слышны, как бигеминия и тригеминия. Давайте послушаем их по очереди. Итак, бигеминия. Еще раз бигеминия аускультативно. Теперь тригеминия. Два синусовых сокращения сердца, потом экстрасистола, после нее постэкстрасистолическая пауза. И так все время повторяется. Слушаем. Перед вами два частых нарушения ритма сердца. Мы их видели в самом начале и говорили, что они могут не давать аритмии вообще или не давать существенной аритмии, которую мы можем заподозрить. Но вот в типичных случаях они все-таки дают явную аритмию. Посмотрите, вверху трепетание предсердий, внизу фибрилляция предсердий. Я специально нарисовал так, чтобы комплексы КРС попадали точно один на один в рисунке А и Б. То есть видна явная аритмия. Мы видим 4 к 1, 5 к 1, 2 к 1 – это трепетание предсердий. Ну а для фибрилляции это хаотичный ритм предсердий. Но аускультативно они будут слышны абсолютно идентично. Поэтому выявить аускультативно, заподозрить, где трепетание, а где фибрилляция предсердий, нереально. Давайте послушаем этот вариант нарушения ритма сердца. Сейчас послушаем еще один вариант мерцательной аритмии. Постарайтесь сами вспомнить эту патологию. Принципиальное отличие: кроме мерцательной аритмии слышно еще кое-что. Надеюсь, что вы узнали, кроме мерцательной аритмии, здесь еще и ритм перепела. Верный признак митрального стеноза. Послушаем еще раз этот фрагмент с ритмом перепела и мерцательной аритмии. Последний фрагмент в этом фильме – это сопоставление фибрилляции желудочков и трепетания желудочков. Фибрилляция желудочков, конечно, мы не слышим ничего, потому что звуки не возникают, хотя хаотичная работа миокарда желудочков видна. Вот эта волнистая линия беспорядочная – это же электрическая активность миокарда желудочков. А вот в варианте Б, в трепетании желудочков, более-менее упорядочена работа сердца. Ну и глухие тоны с очень большой частотой, видите, здесь около 240, хотя чаще это где-то 200, 220, 230, ну вот здесь большой темп, 240. В этом случае глухие тоны с большой частотой будут слышны.
завершается фильм, который был посвящен аускультации при нарушениях ритма сердца. Видите, какая половинчатость такая. Многие нарушения ритма сердца мы аускультативно заподозрить не можем. Поэтому основная идея этого фильма не в том, чтобы узнавать, допустим, вот экстрасистолия хорошо узнается, мерцательная аритмия хорошо узнается. Не в том, чтобы узнавать эти фрагменты, а в том, чтобы понимать, что ЭКГ нужно снимать даже тогда, когда вам все кажется ритмично и хорошо. Трепетание 4 к 1 не найдем, а вы блокада первой степени, межпредсердная блокада любой степени, синатриальная первой степени. В общем, есть нарушения ритма, которые... А ведь любое нарушение ритма указывает, скорее всего, на какую-то патологию. То есть можно так вот послушать, все ритмично, у вас все хорошо, и сделать большую ошибку. Потом пациент уже придет, когда у него проблема вырастет в разы. Поэтому вот такой вот фильм. Ну а вместе с тем, хорошо, если вы будете вот электрокардиографическое и аускультативное сопоставление есть. Ведь это же добавляет уверенности врачу. Он же понимает, что да, он умеет слушать. То есть он может надеяться на свою аускультацию, как на метод исследования. Пусть простой, пусть предварительный, но с него же все обычно начинается. Поэтому есть смысл научиться слушать и находить вот нарушение ритма сердца. Хотя, конечно, все решит потом электрокардиография. Просто ее лучше сделать чаще, лучше сказать, что все хорошо, чем пропустить какое-то предсердное нарушение ритма, которое вот не проявляет себя аускультативно, на ЭКГ видно, и аритмию желудочков не дает. Вот эти ситуации наиболее сложны. Все, я надеюсь, что это было полезно. Вот тот редкий фильм, который действительно касается пропедевтики внутренних болезней. Я уже давным-давно ничего не снимал вот по пропедевтике, учитывая, что видеоучебник по пропедевтике уже давно выложен. Поэтому я прощаюсь с вами. Аускультируйте, старайтесь сопоставлять электрокардиограмму. Но в то же время помните, что аускультативный метод выявления аритмий выявляет только что-то явное и грубое. Что-то можем точно пропускать. Всего доброго, до свидания, до какого-то следующего фильма.